Здравствуйте! Сегодня мы поговорим про натуральные лекарства от кашля из морковки и меда. Кашель – это механизм, который использует вашим организмом для удаления посторонних частиц и веществ, а также избытка слизи, скопившейся в легких и дыхательных путях. Лекарство от кашля может помочь против этого. Непрерывный кашель может быть очень неприятен, а иногда даже болезненным, особенно когда он раздражает горло или мешает вам заснуть. К счастью, существует широкий спектр методов лечения, которые могут помочь вам избавиться от кашля и одновременно бороться с вирусами и бактериями, вызывающими кашель. Среди множества вариантов, которые вы можете выбрать, есть несколько рецептов, которые на 100% натуральны. Эти натуральные рецепты используют удивительные свойства ингредиентов, которые способны уменьшить избыток слизи и очистить вашу систему. Поэтому я расскажу об особом лекарстве от кашля, которое укрепляет вашу физическую и иммунную систему, делая вас более устойчивым к этому раздражающему состоянию. Попробуйте это. Это средство от кашля состоит из комбинации морковки и меда. Оба ингредиента стали очень популярными в альтернативной медицине благодаря большим питательным веществам, которые они содержат. И морковь и мед способны укрепить вашу иммунную систему и создать барьер, который может защитить организм от гриппа, простуды и других респираторных заболеваний, которые могут вызывать кашель. Отхаркивающее действие этих ингредиентов гарантирует, что избыток слизи исчезнет из дыхательных путей и обеспечит облегчение, так что вы сможете лучше спать по ночам. Морковка. Морковка – это овощ, который обладает восхитительным вкусом и на протяжении многих лет входит в рацион миллионов людей. Этот овощ характеризуется влагоотводящими и очищающими свойствами, которые могут помочь удалить токсины и регулировать кровообращение, пищеварение и обмен веществ. Морковь также является важным источником антиоксидантов, которые защищают организм от повреждений клеток и предотвращают преждевременное старение. Преимущества, которые морковь дает легким, обусловлены высоким содержанием витаминов и минералов, таких как, например, витамин А, витамины группы В, витамин С, К, железо, калий, магний, фосфор. Преимущества меда. Всемирная организация здравоохранения указывает, что мед – один из лучших способов облегчить кашель и простуду. Мед считается успокаивающим компонентом для горла, и благодаря большой питательной ценности мед также является одним из лучших продуктов для улучшения вашей физической и иммунной системы. Мед обладает антиоксидантными и антимикробными свойствами, которые сдерживают патогенные воздействия на вашу дыхательную систему. Он обладает естественным отхаркивающим эффектом, поэтому вы можете быстрее вылечиться от серьезных проблем с легкими с помощью меда. Природные сахара, содержащие в этом восхитительном продукте, являются отличным источником энергии для вашего тела, а также очень полезны для вашего обмена веществ. Мед абсолютно безопасен для детей от 1 года. Благодаря приятному вкусу дети также любят употреблять мед. Кроме того, мед также содержит следующие питательные вещества. Это лимонная кислота, молочная кислота, фосфорная кислота, витамин С, витамины группы В, магний, йод, фосфор, кальций, ферменты, флавоноиды, стерины, полифенолы. Лекарство от кашля с морковкой и медом. Вы можете легко это сделать из морковки и меда в домашних условиях. Убедитесь, что у вас все есть необходимое под рукой. Это лекарство подходит как для детей, так и для взрослых. А также оно хорошо для вашего зрения. Для этого вам понадобится 500 граммов морковки, 150 грамм меда. Морковку помыть и порезать на мелкие кусочки. Положите кусочки морковки в кастрюлю с водой, доведите воду до кипения на среднем огне. И варите до тех пор, пока морковка не станет аль денте. Как только морковь станет мягкой, положите их вместе с медом в блендере и смешайте 2 ингредиента. Вылейте эту смесь в банку и употребляйте ее, когда у вас появляются первые признаки кашля или простуды. Вы можете принимать до 4 столовых ложек этой смеси в течение дня. Начните с 1 ложки утром,
сразу после того, как вы проснетесь, и возьмите оставшиеся столовой ложкой во время еды. Если вы кашляете ночью, вы также можете взять столовую ложку ночью. Эффект будет заметен со второго дня. Но хорошо, когда вы продолжаете принимать это лекарство, пока ваш кашель полностью не исчезнет. Постарайтесь сделать это лекарство самостоятельно дома, чтобы улучшить свое здоровье и, конечно, здоровье всей семьи. Кому понравилось, ставьте лайки. И до новых встреч на нашем канале.